Логика очень простая. Ты решаешь, якобы, проблему доступа к дешевым деньгам целому ряду госпредприятий, печатаешь их, раздаешь госбанкам или приближенным к центру банкам, потом раздаешь госпрограммы, вроде бы все идет, но вот это вот последствия вот этого такого подхода совершенно очевидно. Вот Аргентина это четко показывает. Макроэкономическая разбалансировка как фактор резкого снижения инвестиционной привлекательности. Никто не вкладывает длинные деньги в большие высокотехнологические производства с длинным инвестиционным циклом. Соответственно, производительность труда стагнирует, и вы просто вылетаете с международной конкуренции, вы не получаете выручки валютной, и вы становитесь, опять-таки, загоняете страну в ловушку вот, стагнации, рецессии. Вот, что, собственно, демонстрирует на себе Аргентину.